Итак, впереди новая чудесная рабочая неделя на заводе. Привет, Чет. Привет, Фил. Что ж, очень жаль. Каждый день все одно и то же. Вперед, народ, поживей! Турбо, готов к прорыву? О, нет, меня подрезали! Перестань ты про свою скорость. Надо жить как положено. Разве это жизнь? Чем скорее ты смиришься с ничтожностью своего существования... О, нет. Тем счастливее будешь. Я мечтаю стать быстрым. О, нет. Что случилось? Что со мной творится? Ты ошибка природы. Мы тебя вылечим. Да со мной все в порядке. А я так не думаю. Далеко ваш дом, да, садовые? Я всех сделаю. Остань! Меня зовут Турбо. Мне бы такое имя. Я Хлыст, а это моя команда. Я тень! Я всех обгоняю. Да, но тени быстрые не всегда. Но я белая тень. Все равно тебя вижу. А ты всех обгоняешь. Нас ждут великие дела, садовые. Большая гонка! И у нас есть претендент, детка! Добро пожаловать на самую большую гонку в мире. Это улитка? Нас что, приветствуют так? Все эти улитки в меня верят. Я делаю это ради них. Улитка не может участвовать в гонках для машин. Ты мой луч света в темном царстве. Ты машина? Нет! Так брось ездить, как машина! Ого, вы видели? А вдруг ты завтра проснешься уже без своей скорости? Надо использовать ее сегодня. Педаль в пол, Турбо! Он такой быстрый, что мир вокруг будто в замедленной съемке, детка.